36 лет Народным коммерческим театром руководит Сергей Федорович Чуркин, заслуженный работник культуры Республики Коми, лауреат Государственной премии Республики Коми. Многие его спектакли и актеры, сыгравшие в них, являются лауреатами Республиканского фестиваля «Неделя театра» в Прилузе. Спектакль «Шутки в глухомане» стал обладателем гран-при Всероссийского фестиваля конкурса любительских театров «Невские театральные встречи» в городе Санкт-Петербурге. Шекспир сказал, и все мы в нем актеры. Ты игрой сердца пронзал, рождал восторг и споры. За то, что ты с душой играл, народ тебя короновал. За то, что ты стал героем, виват король, виват король, покоя ты не знал, без пушек, без солдат, своей игрой ты страны покорял. Меня ты покорил, что верный был, что был самим собой, и не была игра пустой игрой. Твоя любовь, виват король, виват, виват король, виват король, виват, виват король. Ты был самим собой. Виват король, виват, виват король, виват король, виват, виват король, виват, виват, моя любовь. Лишь со мной одной деля все горести и беды. Ты другим дарил всегда золото победы. Ты так играл, ты был артист, и вот теперь твой бенефис. Ты так играл, ты был король, но вот теперь вакантна роль, вакантна роль. Прощай, король, прощай, прощай, король, теперь поют кругом. Как жаль, не вечен май, не вечен гром, аплодисментов гром. Печаль в глазах, печаль, а в сердце боль, и каждый грустным стал. Прощай, король, прощай, сегодня твой последний бал. Прощай, король, прощай, прощай, король, прощай, король, прощай, прощай, король. Сейчас прощаешься игрой. Прощай, король, прощай, прощай, король, прощай, король, прощай, прощай, король. Теперь ты только мой. Прощай, король, прощай, прощай, король, прощай, король, прощай, прощай, король. Не плачь, мой милый, не горюй.
нашей жизни любить будут. Живите в радости, веселье. Счастья вам обоим. Здоровья, детишек побольше. Ну и характера подговорчивее. Чтобы урожаи хорошие собирали. Аминь. Ура! 20 милая не стану, знаю сам, что говорю. С неба звездочку достану и на память подарю. А вот мне все люди скажут, сердцем чистый, не спесив. Или я в масштабах ваших недостаточно красив. Я работаю отлично, тренирован много раз. Только жаль, что в жизни личной очень не хватает вас. Для такого объяснения я стучался к вам в окно, пригласив на воскресенье в 9:45 кино. Из-за вас моя черешня, совесть я с приятелем. Да чего же климат здешний на любовь влиятелен? Я тоскую по соседству и на расстоянии. А без вас я как без сердца жить не в состоянии. Богатая история Прилузской земли. Она богата и талантливыми людьми, каждый из которых вложил пусть маленькую, но свою частичку труда, сердца, души в общее дело. Наши именитые земляки внесли огромный вклад в развитие республики в различных областях народного хозяйства, науки, литературы и культуры. Василий Васильевич Юхнин, классик коми-литературы, вошедший в историю как первый советский коми-писатель-романист. Владимир Павлович Латкин за короткую жизнь оставил заметный след в коми-литературе. Первым ввел тему колхозной деревни, тему труда. Юлий Александрович Фомин, моряк, контр-адмирал, педагог, кандидат технических наук, профессор. Василий Дмитриевич Ликанов, драматург, актер, заслуженный артист Республики Коми. Яков Николаевич Безносиков, первый доктор исторических наук, профессор. Вера Алексеевна Латышева, кандидат искусствоведения, доктор филологии. Василий Иванович Абатуров, доктор технических наук. Светлана Евгеньевна Горчакова, коми-актриса, режиссер, заслуженный деятель искусств Российской Федерации. Галина Петровна Маркова, автор известных телециклов «Колесо истории», «Имена». Один из ее фильмов, оперный премьер Владимир Ванеев, посвящен народному артисту России, солисту Мариинского театра Владимиру Ванееву. Сегодня в гостях земляки, чья жизнь тесно связана с культурой Прилузья. Народные артисты Республики Коми Петр Шучалин и Василий Рочев. Юркич рад перечислить.
злом, чужанин киті, ні не Москов, міним каєчке, лепчини шон, міяє нерда, рад пиришмеці явни, ставните до наяс, рад пиришмеці явни, сир явни, ставните до наяс. Belezde peçes şelemin vica, Partiyday mame sene şepir, Aslanım olem meçşada miça, Medeşkasiye, Него розбир, Меним каешке, лепжиним шомияє нежа, рад пиришмеців явни, ставните до наяс, рад пиришмеців явни, сив явни, ставните до наяс. Ту-ту-туру, ту-ту-туру, Şon divane yollemey, tut-tut-turum, dom olemey, dom gajey, benim kayışke, lemjini şon diyaye neja, Rabbi rişmetsi yavni, stavnite do nayas, Rabbi rişmetsi yavni, siv yavni, stavnite do nayas. Stavnite do nayas. Вдохновлялись энергией матушки Лузи, родной земли. Сегодня молодое поколение района также создает и воплощает новые творческие идеи, совершает открытия. Мы приглашаем на сцену талантливый хореографический коллектив «Май», руководит которым наш земляк Виктор Хохлов. Снег идет, все вокруг чего-то ждет. Под этот снег, под тихий снег, хочу сказать при всех: мой самый главный человек, взгляни со мной на этот снег. Он чист, как то, о чем молчу, о чем сказать хочу.
было лучше, чем теперь. Говорят, а ты не слушай. Говорят, а ты не слушай. Говорят, а ты не верь. Разноцветные, огромные веселые, небо классные, темные города. Этот мир ослепительно полон, сколько лет небу, столько и нам. Я пришел поначалу, было все чудесней, но волшебники исчезли с мамотами вместе. И страну чудес и сказок навсегда закрыта дверь. Говорят, а ты не слушай. Говорят, а ты не слушай. Говорят, а ты не верь. Разноцветные, огромные, веселые, небо классные, темные города. Этот мир ослепительно полон, сколько лет небу, столько и нам. Мир, каким бы был придуман, юным и бесстрашным, всемогущим чародеем, рыцарем отважным. И для радости и счастья нам подарит этот мир. Необъятный и чудесный, необъятный и чудесный, кто бы что ни говорил. Разноцветный, огромный, веселый, небо классный, темный города. Этот мир ослепительно полон, сколько лет небу, столько и нам. Разноцветный, огромный, веселый, небо классный, темный города. Этот мир ослепительно полон, сколько лет небу, столько лет небу, и столько же, сколько и нам. Esta locura que me atrapa con dulzura y a la vez me tortura. Este amor es poesía, es el sueño de mi vida y lo quiero despertar. Guíame, este mundo me ha librado del dolor. Ámame, estoy perdido y sin tu paso no soy yo. Ritmo, ritmo y sabor, dame, dame, dame tu amor. Ritmo, ritmo, ritmo y sabor, dame, dame mi corazón. Ritmo, ritmo, ritmo y sabor, dame, dame, dame tu amor. Ritmo, ritmo, ritmo y sabor, vida loca, pasión de amor. Es mi aventura, lleva abrazo con ternura y a la luz de la luna este amor. No es cosa fácil, con la fe que es muy frágil, nunca dejo de volar. Guíame, que este mundo me ha librado del dolor. Ámame, estoy perdido y sin tu paso no
годами вбирал человек, кормилица нам и душевная муза, наша красавица, скромница Луза. Лишь раскроет багряное солнце золотистых лучей паруса, пробуждение ранней русской слышу новых друзей голоса. Прелюдия моя, ты прелюдия, югом и родная земля. По припевку красавицы Лузы тонут в песнях леса и поля. Знойный полдень мы в зимнюю стужу твойский метель не видим алён. От любовских седых великанов до седых заполярных широт. Прелюдия моя, ты прелюдия, югом и родная земля. По припевку красавицы Лузы тонут в песнях леса и поля. В ритме вальсов веселых и грустных вечно будешь творить чудеса. Я здесь сын твой, Иван русский, жизнью связан с тобой навсегда. Прелюдия моя, ты прелюдия, югом и родная земля. По припевку красавицы Лузы тонут в песнях леса и поля. Во все времена основной деятельностью нашего народа было сельское и лесозаготовительное хозяйство. Благодаря стремлению и неустанному труду жителей Прилузья маленькие коллективные хозяйства преобразовались в большие лесозаготовительные предприятия, колхозы и совхозы. Менялся облик наших деревень и сел, прокладывались дороги, строились дома. Огромную роль в экономическом развитии района сыграла река Луза, по которой в половодье лес отправлялся в различные регионы страны. Прошлого листаем мы страницы, сегодня не бывает без вчера. Мечтания там не ведали границы, и песня шла под звуки топора. Оглянешься, в трудах там годы, годы, и думаешь, что это на века несется вдаль, меняя свои воды. Одна лишь жизнь, одна река.
объявления войны. Ну как же так, родненькие? Не для войны ведь я вас рожала, а для того, чтобы семьи создали, внуков нарожали. Да не переживай ты так. Мы ведь ненадолго. Что обязательно? Сейчас разгромим принцев и Я буду вернемся. ждать тебя. И не стоит. Слышишь? Не пущу. Буду ждать. Не пущу. Будь проклята эта война. Хорошо. Да будь она проклята. Детишек нарожаем. Мам, ты только не волнуйся за меня. Себя береги, а со мной все будет хорошо. Папка, папка, не уходи. Тебя там убьют. Убьют. Жил парень добрый, любил работу, косил зерно, метал стада, обыкновенный, с улыбкой нежной,
собралась. Ванька мой на фронт и я. Мы клятву дали, что всю жизнь будем вместе, рядом. Наш долг теперь здесь быть, в тылу, и работать за двоих, чтоб скорее приблизить победу. Ушедших на фронт заменили женщины и подростки. И каждый оставшийся в семье работал с высоким напряжением под лозунгом «Все для фронта, все для победы». Отправляли в действующие армии лыжи, а на оружейные заводы заготовку для автоматных лож. Ни одну дивизию солдат за годы войны обули в добротные теплые валенки. Тысячи воинов добрым словом вспоминали в зимних походах прилузцев, мастеривших для армии крепкие и легкие лыжи из нашей северной березы. Тетя Маша! Тетя Маша! Тебе письмо! Здравствуйте, дорогие родители, дядя, мама, Саня, Кланя, Юля, Тася, Лилечка, Геня. Шлю я вам пламенный привет с фронта и желаю вам всех наилучших пожеланий в жизни, в работе. Дорогая мама, при взятии одного городка осколком вражеского снаряда меня ранило на поле боя. Вы не беспокойтесь, себя я чувствую в хорошем настроении. Все-таки враг отомстил мне. Пришлось потерять немного крови. Но ничего, дорогая мама, за все это издевание... Почтальонка, почтальонка, обошла ли все дома? Обошла я все дома, обошла я все дома, разнесла газеты, письма, тяжела моя сума. Обошла я все дома, тяжела моя сума. Почтальонка, почтальонка, ты снимай свою сумму. Не могу снимать сумму, не могу снимать сумму. Там на Донце похоронка, не могу читать кому. Там на Донце похоронка, не могу, я не могу. Ваш муж, Марков Иван Петрович, уроженец села Прилузского района Республики Коми, пал смертью храбрых в бою за социалистическую родину, награжден медалью за отвагу посмертно. Всеволод Егорович, уроженец деревни Кировского, пал смертью храбрых. Ваш сын, после него Афанасий Иванович, погиб в бою за социалистическую родину, награжден медалью за отвагу. Ваш брат Макар Иван Петрович погиб в бою за социалистическую родину, награжден медалью за отвагу. И начинался сухопляс. Без музыки, без криков звонких, сосредоточенные, строги, плясали бабы и девчонки, а вдовьи, повязав платки, не павами по кругу плыли, с ладами чуткими в ладу, а будто дробно молотили, цепами горели беду. Плясали, словно угрожая врагу, хоть трижды нас убей, воскреснем мы и нарожаем Отечеству богатырей. Я любила сокола красивого, высокого. Я любила всей душой, я вам солдатушки
горького. Я любила всей душой, я в солдатушки ушел. Луза, матушка, обними, прими, скорбь, печаль мою далеко неси. Жар, усталость, боль утоли, сними. Луза, матушка, ты силы дай мне дальше жить. Победа! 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 Заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: встанем над рекою, зорки летние встречать. Шли на водопой, шли подряхивая гривой кони защити. Распевай на верховой, ребята не впервой, напоить коней казахских из чужой реки. Казаки, казаки, едут по рыбу наши казаки. Казаки, казаки, едут по рыбу наши казаки. Благодарные потомки будут помнить всегда мужество и героизм участников войны и тружеников тыла. Мы верим, верим свято, наступят добрые даты, исчезнут с земли когда-то понятия война и солдаты. Послевоенные годы, глотком свежего воздуха и верой в светлое будущее, для прилузского народа стал театр.
который открылся еще в 1938 году. В селе Объятчево начинал свою творческую деятельность первый художественный руководитель колхозно-совхозного театра, заслуженный деятель искусств Николай Михайлович Дьяконов, автор пьесы «Свадьба с приданым», за которую он был удостоен звания лауреата Сталинской премии СССР. В театре работал Иван Иванович Аврамов, народный артист СССР, главный режиссер Академического театра драмы имени Савина. В 1949 году, после закрытия колхозно-совхозного театра, режиссером самодеятельного коллектива стал Евгений Дмитриевич Горчаков, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Республики Коми, чье имя ныне носит театр.